2 мая 2024 года, Кучугура, Азовское море, центральный пляж. Ветер постепенно уменьшается, но присутствуют также волны. Можете наблюдать, светит ярко солнце, 7 часов утра. Корабли на рейдах стоят. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Такая вот сегодня обстановочка. Подписываемся на канал, ставим лайк, каждый день снимаю, поддерживаем канал материально на хороший стабилизатор, на четенькую картинку. Всем пока!